спеціальний ефір на радіо НВ триває друзі звуть мене юля петрова в цьому ефірі проводив ще одну годину поговоримо про ситуацію на близькому сході ви вже чули в новинах іран завдав ракетного удару по ізраїлю прем'єр міністр ізраїлю бінімінь натаньягу назвав атаку великою помилкою пообіцяв що іран за неї заплатить І тиметься також про олафа шольца канцлера німеччини який вирішив раптом чи не раптом зателефонувати диктатору путіну принаймні про це пише Німеччина. німецьке видання «Діцайт». Розпочнемо ми із Ізраїлю. На прямий зв'язок зі студією виходить зараз Ізаєв Ханін, професор політичних наук університету Бар-Ілан. добрый день. Добрий день, вітаю вас. Ось ми знаємо, що Іран завдав ракетного удару по Ізраїлю. Там теж військові кажуть, було випущено близько 180 ракет, ракет. Хоч більшість з них вдалося перехопити. Є повідомлення про руйнування в Тель-Авіві, Зокрема, розкажіть, будь ласка, про наслідки цієї атаки, що відомо станом на цю годину. На сьогоднішній момент інформація на разноплановою. Ну, в цілому ущерб нанесений не великий. намного больше ущерб нанесла террористическая атака в Яфу, это старый Тель-Авив, старая часть Тель-Авива, назовем его так, где террористы из западного берега реки Иордан, из Хеврона, двое, сумели пробраться на израильскую территорию, открыть огонь по жителям этого города, и там есть погибшие и раненые. То, что касается иранского удара, то, как вы правильно заметили, большая часть, подавляющее большинство всех этих ракет, они, оно было перехвачено, и да, взрывы были, но в основном на э, незастроенной местности, э, и э, в основном э, люди пострадали от шока, есть раненые, но, к счастью, погибших нет, mm -hmm. насколько, на, на, насколько мне известно. Э, но это уже в данном случае об ущербе речь не идет, идет речь о том, что э, каков бы ни был, там, ограниченный ущерб, неограниченный ущерб, не дай бог, э, просто так оставить это Израиль, естественно, не сможет. Давайте ми повернемося до теракту у Тель-Авіві. шестеро людей загиблих, десяток поранені. Скажіть, будь ласка, а що відомо про цей теракт? Наскільки я читала, наскільки я пам'ятаю, двоє чоловіків його влаштували. Повідомте деталі, повідомте подробиці. Ну все, всі ті ж самі подробності, які ви тільки що озвучили, mm -hmm. це те, що публікують средства масової інформації. Люди, ці двоє, прибули з Хеврона. Хеврон это город в Иудее, древняя столица древнего Израиля. Вот, но этот город теперь арабский, как мы понимаем, там, там есть еврейский квартал тоже, но он небольшой. Рядом есть небольшой еврейский городок Кирья И там, в общем-то в Хевроне находится одна из крупнейших ячеек террористической группировки Хамас. Мы обращаем меньше, скажем, международные СМИ обращают меньше внимания на то, что происходит в Иудее и Самарии то, что вы называете западный берег реки Иордан, ну потому что идет война в секторе Газа, теперь начинается практически полномасштабная война в Ливане э, против э, главного иранского прокси э, Хизбаллы, э, но и на Вилей и Самарии идет довольно масштабная операция по э, вычислению, выкорчевыванию, уничтожению на этих вот я, ячеек террористических группировок ХАМАС Исламский джихад. Э, по большей части э, эти операции крайне достаточно эффективны армия обороны израиля израильских спецслужб. но время от времени скажем так невозможно закрыть границу герметично. время от времени получается вот происходит вот то что происходит ну а дальше подробности они в общем известны практически всем вот ничего нового не появлялось. они сумели пробраться на во внутрь зеленые черты сесть на легкий легкий поезд так называется в израиле трамвай который идет через я по территории всего большого Тель-Авива и добравшись до определенного пункта, выскочили из этого трамвая и открыли огонь. Ну вот таковы в данный момент результаты. Шабаб, служба общей безопасности, Шенбет, то, что в мире называют иногда, вычисляют не просто их происхождение, а их связи, и, естественно, доберутся, это понятно, иначе и не бывает, доберутся и до тех, которые послали их на дело, с кем они там связаны, как, откуда они получили вооружение, кто их провел на территорию Израиля, внутреннюю территорию Израиля и так далее. Я думаю, что к вечеру... До наступлення праздника Рошашана нового єврейського года. Ми отримаємо повну інформацію. Слухаю вас і намагаюся зараз зрозуміти, чи варто напряму пов'язувати те, що сталося в Тель-Авіві, цей страшний теракт із іранськими обстрілами ізраїльських Ах! територій. Як вважаєте ви? Да,тві да. так. Відповідь так: це так. Иран ведь напрямую воздерживался от конфликта с Израилем. Это вот сейчас они атаковали, в апреле, а теперь сейчас. Ну, потому что просто э, в стороне им остаться уже практически нельзя. Э, но, то есть, они должны как-то ответить для того, чтобы полностью не потерять свою репутацию. Э, а так они предпочитают воевать с Израилем через своих прокси, э, своих сателлитов, союзников и так далее, посылая, посылая на дело э, активистов Хизбаллы, Хамаса, шиитские милиции в Ираке и в Сирии, еще их прокси, Тахуситы хуситы в Йемене и так далее. То есть их доктрина, доктрина Тегерана, это воевать с Израилем до последнего араба, не до последнего перса. Так что в этом смысле ничего удивительно печально, но ничего удивительного не происходит. І знову таки те, що все це відбувається напередодні нового року. А він від цього року відзначається із 2 жовтня до вечора п'ятниці, 4 жовтня, також зовсім не випадково. Так, да, совершенно вірно. В цілому ми розуміємо, що вони каким-то образом іранці, удержати Ізраїль від повного знищення хізбали з одної сторони, то сяд його на другие события, на другие фронти. Ну, потому что просто слить свои прокси, э, это, означ... за, за э, это означает, извините, ну, за неакадемический термин, это означает полностью потерять лицо. Это значит, что им придется конфликтовать самим. А они этого не хотят, э, они хотят дотянуть до того момента, когда и пока у них появится уже ядерное оружие, э, средства доставки у них уже есть, и тогда игра пойдет по другим правилам. Э, ну и об Израиле взвешивают сейчас ответ по Ирану, ударный ответ удара по Ирану. Сейчас есть редкий шанс который может не повториться, нанести э, Ирану удар, лишив его ядерной программы, лишив его э, других ресурсов, прежде всего, возможности шантажировать нефть ценами, э, мир ценами на нефть и так далее. Э, это, как говорится, сейчас э, новый виток вот той большой ближневосточной войны, которая началась не вчера и закончится не завтра. Зараз будемо говорити про реакцію на іранські дії в Ізраїлі. І знаємо, що прем'єр-міністр Ізраїлю Бінямін Нетаньяго назвав атаку великою помилкою, пообіцяв, що Іран за неї заплатить. І тут від мене запитання, якою може бути відповідь Ізраїлю. Я зараз згадую події минулого року, 7 жовтня, коли Хамас атакував Ізраїль ракетами, і світ тоді, ніби завмер в очікуванні відповіді Ізраїлю тому що Хамасівці сильно свідомо провокували Ізраїль на відкритий конфлікт, на відкрите протистояння, на роздмухування цієї війни. А власне тоді Ізраїль діяв дуже обережно. Що буде зараз? Які ваші прогнози? Ну який тут може бути прогноз? Я думаю, не мені українцям розказувати, як союзники, які, звісно, цілком на нашій стороні, ну, тим не менше, кажуть може ви не будете ескалірувати. Может быть, так сказать, как-нибудь решим дипломатическим путем, может быть, как-то все само рассосется. Но мы понимаем, мы здесь не вчера появились в этой, в этой стране, а где-то примерно 3000 лет назад мы, еврейский народ, и понимаем, что само не рассосется. И по большому счету, в конечном итоге ты откажешься один, останешься один. Тебе будут, может быть, сочувствовать, тебе будут немножко помогать, но решать твои проблемы ты должен сам. И тогда только тогда с тобой будут считаться. Соответственно, наши американские коллеги говорят и союзники, и ближайшие союзники, понимают, что Израиль не может не ответить, но настаивают на умеренном, на умеренной реакции как в Ливане, так и в отношении Ирана. Вот другая доктрина – это то, что, как я уже сказал, что есть некоторый шанс на то, что Израиль использует ситуацию для того, чтобы нанести тяжелый удар по Ирану. То есть речь идет о двух целях основных: это иранский ядерный проект, то есть те предприятия, где происходит обогащение урана, где которые прикрыты. Рядом находятся другие объекты военной промышленности. Это прикрыто системами ПВО. Апрель этого года показал, что это препятствием для израильских ВВС не станет. Тем более, что и если Израиль поддержит, и американцы, и Арабские умеренные проамериканские режимы из саудовского блока тогда все это ограничилось весьма умеренной реакцией, ее пытаются пододвинуть нас к этому решению. И сейчас, но возможно, израильское правительство на это пойдет как-то сказать, ограничить реакцию, но общественный запрос совершенно очевиден. То есть сейчас есть шанс лишить Иран, Иран перспектив создания ядерной бомбы. Это нужно всему человечеству, не только Ближнему Востоку и не только Израилю. И второй момент, самый, я скажу, украинский тендент, я все буду российскую, что-то почему-то наиболее, так сказать, наиболее хрупкий момент – это эти вот точки, из которых идет порты, центры, где происходит производство нефти и их экспорт, главное. Удар по, вот, поэтому сравнительно небольшому району, откуда, где находятся основные порты, порты, откуда идет иранская нефть, они вполне, так сказать, могут быть доступны для израильских ВВС. Ну и тогда получится то, что получится. Ну, Иран перестанет быть вообще фактором на Ближнем Востоке и в мировой политике на долгое время. Другой вопрос в том, что вы можете себе представить, какой будет скачок цен на нефть. Уже после ночной атаки на центр Израиля, иранской, цены на нефть подскочили на 5%. Сколько будет стоить баррель после израильской атаки? Можно себе представить. Поэтому ну, не все от этого в восторге. Так что именно сейчас, как мы видим,. израильский ответ задерживается, вероятно на треті Єрусалім Вашингтон. что-то происходит, какие-то разговоры на цю тему. якісь серйозні домовленості до речі про сполучені штати і можливу допомогу від США Ізраїлю маємо також реакцію, і ви про неї говорили. Міністр оборони США Ллойд Остін поговорив телефоном з міністром оборони Ізраїлю, назвав дії Ірани кричущим актом агресії. висловив співчуття і всім загиблим і тим, хто був пораненим, їхнім родичам. Маємо також реакцію Білого Дому. Джейк Саліван прокоментував, заявив, що Іран зітнеться із серйозними наслідками. Знову таки, Сполучені Штати зараз говорять про серйозні наслідки для, для Ізраїлю через таку масштабну ракетну атаку на Ізраїль. Ну і власне є повідомлення про те, що Сполучені Штати. Перехопили кілька ракет, запущених Іраном у бік Ізраїлю. Заявили, що залишатимуться в тісному контакті із Ізраїлем. От про це розкажіть, будь ласка, не перший, не перший такий випадок, я так розумію, і дуже уважно, ми за подібними штуками стежимо в Україні. Бо ми запитуємо, чому чому Сполучені Штати допомагають збивати ракети, які летять на Ізраїль, і не допомагають Україні або Сполучені Штати або України Європи. Ну, давайте с вашего разрешения я не буду входить в, во вторую часть вашего вопроса. Разумею. Каждая страна выстраивает свои отношения с, со своими союзниками, как у них получается. Что касается американо-израильских отношений, то они выстраивались на протяжении очень многих лет. И, может быть, ваши зрители, слушатели не знают. Но Соединенные Штаты еще до 1965 года поддерживали режим оружейного эмбарго в отношении Израиля. И то, что после шестидневной войны, когда Израиль, по сути дела, самостоятельно сумел разгромить три, три наиболее сильные арабские армии Ближнего Востока египетскую, сирийскую и иорданскую, американцы поняли, что к нам нужно можно относиться серьезно. И вот с того момента только начинается американо-израильское стратегическое партнерство. Причем это двухсторонний процесс. Это не донор-акцептор, да, так сказать. Американцы получают благодаря партнерству с Израилем ничуть не меньше, чем Израиль получает от США. Понятно, что их поддержка американцев – это критический момент для Израиля. Но и понятно, что и Соединенные Штаты получают массу выгод от партнерства с Израилем, от адаптации их военных технологий в режиме реального времени в Израиле, и до того, что, в общем-то, поставки вооружения — на самом деле это инвестиции в американскую промышленность, это и израильские разработки, которые техно военные технологии, которые, кстати говоря, перед, тут же передаются США. Все эти знаменитые железные купол, ХЭС всякие там проекты стрела и так далее частично производится в Израиле, но большая часть производится в США. В свое время президент Локхед Мартин говорил о том, что партнерство с Израилем за все это время дал его компании, сэкономил его компании десятки миллиардов долларов, по большому счету, плюс прибыль. Ну и давайте не будем забывать, что Израиль возглавляет список ближайших союзников США вне НАТО. Это заняло много времени, но взаимное, так сказать, взаимные обязательства, они существуют, и отказываться от них, естественно, ни одна из сторон не может. Ну а тут вы правы, да, и в апреле, и сейчас эсминцы США приняли участие в том, что они сбивают ракеты. Часть ракет были сбиты, но все-таки большую часть нагрузки несет на себе ПВО Израиля, и наш военно-промышленный комплекс, и наши бойцы армии обороны Израиля понимают, что по большому счету никто за нас не будет воевать. Пом помочь могут, А рішати проблему прийдеться Угу. Маємо також реакцію від Великої Британії. Тут засудили також ракетну атаку Ірану на Ізраїль. І ці слова прозвучали від міністра оборони Великої Британії Джона Хілі. А також він сказав одну дуже цікаву річ: він сказав, що британські війська відіграли певну роль у запобіганні подальшій ескалації, спричиненій ракетною атакою Ірану. Подробиць не навів. Ви можете пояснити, що мав на увазі Джон Хілі. Это означает, что так же, как это было в апреле, э, э, военно-морской флот Великобритании принял участие в уничтожении, в открытии этой самой ракетной атаки. Э, но, понятно, сыграл в этом определенную роль. Э, не главную, не доминирующую, а определенную. Ну и мы, конечно, очень благодарны нашим э, британским союзникам. Э, Великобритания, США и Германия и Индия, ближайшие союзники США, э, Израиля на сегодняшний день. Союзник, стратегический партнер ⁇ это когда вы можете спокойно передать ему свои военные технологии. И есть партнерство на уровне спецслужб, армии, промышленных комплексов, деловых сообществ, гражданских обществ и так далее и тому подобное. Вот. Но при этом мы, конечно, очень благодарны за заявление из Лондона, но теперь с нетерпением ждем, когда же они откажутся от эмбарго на поставки вооружений Израиля, которое они ввели. І також користуючись нагодою нашою розмовою в ефірі, я хотіла б, щоб ви прокоментували інформацію про обмежену операцію ізраїльської армії на півдні Лівану. Говорили вчора про це в нашому ефірі. Метою є об'єкти ліванського груповання Хезбола в прикордонних районах. Називається ця операція якось дуже красиво. Північні стріли я згадала північні стріли. Розкажіть, будь ласка, от вчора вона розпочалася, принаймні. Вчора ми про це довідалися, як це виглядає з боку Ізраїлю? От що ви нам хотіли пояснити розказати? Ну, в общем-то, обстріли ізраїльської території со сторони Лівана, Южного Лівана, Херзбали, начались 8 октября прошлого року на наступний день, після агресії, яку встроїла Херзбала проти южних населених пунктів Ізраїля, і обстріли продовжуються кстати говоря. жители северных населенных пунктов Израиля превратились в, во внутренних беженцев. Их почти 100 тысяч человек, которые не живут у себя уже год, не находятся в своих домах. Израиль отвечал умеренно, в том числе и благодаря тому, что наши западные союзники, они говорили о том, что ну, вот нужно решить этот вопрос как-то дипломатическим путем, а он будет решен, когда закончится операция в Газе. Формальным поводом атаки со стороны Хизбаллы было был сектор газа, что типа, так сказать, Израиль прекратит свою агрессию. Как-то мир очень быстро забывает то, на кого напал. Да? Ну, впрочем, не, не, украинцам не об этом рассказывают. Так вот, вот, если Израиль прекратит военные действия в секторе газа, выведет войска, оставит Хамасу власти и прочее, прочее, прочее. Короче говоря, вернуть ситуацию к той, которая была до 7 октября. Ну вот их избала, перестанет вести военные действия. Ну, мы понимаем, что это все как сказать, требования абсурдные и сумасшедшие, но определенное же рациональное зерно в этом есть, говорят нам наши друзья, да? включая президента Зеленского. Но так или иначе, мы понимаем, что в какой-то момент общественный запрос он становится таковым, что дальше тянуть всю эту историю нельзя. Ну и вот дальше теперь возникает вопрос, какая это будет операция. И Хизбалла располагает ракетным парком примерно в 150 тысяч единиц. И эти 150 тысяч единиц, они включают ракеты дальнего радиуса действия, которые покрывают почти всю территорию Израиля, практически до Илата, до юга, до крайнего юга. Чтобы было понятно, территория Израиля невелика с севера до юга, это 7, семь часов на машине. Так вот, соответственно, в, там есть и ракеты среднего радиуса действия, которые достигают Большого тель центра страны, со всей нашей критической инфраструктурой. Ну а самое главное, это более сотни тысяч ракет ближнего радиуса действия, вот, которые как раз обстреливают северные районы Израиля. Если дальние, дальнего радиуса и среднего, ну, израильские ПВО справятся в целом, то тут, как вы понимаете, другое решение проблемы нет, кроме как сухопутная операция, которая сможет уничтожить огневые точки, районы, где находятся вооруженные силы этой самой Хизбаллы. Кстати говоря, наиболее упакованные, наиболее хорошо вооруженные, подготовленной террористической группировки в мире. Да, это, по сути дела, полноценный корпус. Хорошо подготовленный, вооруженный, снабженный, неплохо финансируемый, мотивированный, с военным опытом в Сирии и так далее. Так что другого варианта, похоже, нет. Вопрос, это будет действительно ограниченная операция с тем, чтобы отбросить из Балу на север километров на 10 за реку Литане, то есть заставить их выполнить постановление 17.01, решение Совета безопасности 2006 года по итогам Второй Ливанской войны. Или нужно идти до конца и понять, что, в общем, понимая, что, в общем-то, в ту секунду, когда Израиль, решив ограниченные задачи, оттуда уйдет, Тут туда вернутся террористы. Другого варианта просто нет. Вот пока. В нашому воєнно політичному руководству йдуть обсуждення на цьому. І ще в понеділок. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бінамін Нетаньяго вже згадували звісно сьогодні про нього. Виступив із прямим відеозверненням до жителів Ірану. Ми розуміємо, що Україна, яка е, підтримує угруповання, які протистоять Ізраїлю, і Хезболі, і Хамасу і єменським хуситам, е, і він звернувся безпосередньо до жителів Ірану. Три хвилини тривало це відео. Не подивувало таке звернення тоді. А сьогодні я розумію, що на тлі атаки іранської по Ізраїлю зовсім інші сенси воно могло нести. Це такий крок на випередження розуміння того, що це може статися і від Ірану і бажання цього не допустити. От як ви зрозуміли це звернення? дуже да просто ми ж не воюємо з іранцями. Ми нічого не імеємо проти іранців, ми нічого не іме проти ліванців. У нас есть проблемы с их режимами. Исчезнет эти э, э, абсолютно троглодитские бандитские группировки, э, которые контролируют и не дают жить своему народу. Да? Э, э, исчезнут эти режимы, и все будет опять хорошо. Когда-то у нас были вполне нормальные отношения с Ираном. Э, была попытка заключить дипломатические отношения с Ливаном, но просто тогдашнего президента Жмайля убили, так сказать, сирийские спецслужбы, э, и страна опять по -по погрузилась в хаос гражданской войны и прочих войн и конфликтов понятно что это удобно канализировать на Израиль все внутренние проблемы но в тот момент когда эти режимы исчезнут с нашей помощью или без нее с народом нам будет довольно легко договориться например с теми же персами да и с теми же и с теми же ливанцами особенно хри христианской общины или суннитской общины они помнят, когда эта страна была Ближневосточной Швейцарией. А многие иранцы помнят, что, в общем-то, это тоже была вполне себе прозападная, процветающая страна. Так что в этом смысле наш израильский премьер-министр, он сказал ровно то, что думает подавляющее большинство израильтян. Дякую, что вы вышли на прямой связок с студией и ситуацию. Зіяв Ханін, професор політичних наук університету Бар Ілан, спілкувався зараз зі мною. Друзі, я вам нагадаю, що Іран завдав ракетного удару по Ізраїлю. Військові ізраїльські кажуть, що було випущено близько 180 ракет. Більшість з них вдалося перехопити. Ну а прем'єр Ізраїлю біням Нетаньягу назвав атаку великою помилкою. Пообіцяв, що Іран за неї заплатять. Ну і каже, мігістю зараз тривають консультації. Тривають переговори про те, а яким може а якою може бути ця відповідь. Робимо на велику паузу. Повернуся до вас після свіжого випуску. Новин підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.